Мы готовимся зажечь печку. Не, подготавливай там все. Давай подготавливай. Дина, а ты неси шишки. Будешь носить шишки и сюда ложить. Давай, Кель. Иди. Иди. Давай. Иди. Пройдешь? Молодец. Шишки будешь сюда ложить, печку, да? Ага. А ты меня подготавливай там все. Будем поджигать камин. Хорошо? Хорошо подготавливай, ладно? Все бумажки мелко-мелко надо порвать. Да? А тебе, Дина, задача принести шишки. Давай. Молодец. Давай, иди еще неси другую. Неси. Неси другую шишку еще. Несешь другую? Давай. Ай, молодец. Давай, мы все сюда будем складывать шишки. Давай. Молодец. Умница. Умница, Дина. Умница.